Тихо, тихо, тихо. 5.09. Снимай. 5.09 неделю назад. Раз 8 плюс 1. Чего дальше читать? Направление Что неизвестно. Идите сюда. делать здесь, не между прочим, знаем. Послание. Рыбы нет, краба нет. Хорошо было бухло. Надеемся, что мы еще живы. Настроение море. Желаем нашедшим наше письмо отдыхать, как мы. Телефон. Только Давай Чё? позвоним. Только рыба. рыбалки отличные, не как у нас.